Для записи, те, кто будет смотреть записи. Меня зовут Алина Корф. Сегодня я прочитаю такой доклад, как «Сам себе педиатр. Что может помочь объяснить состояние врачу дистанционно, если нет возможности очного осмотра». Я врач-педиатр, аллерголог-иммунолог, работаю в клинике «Рассвет» и в клинике Фомина в городе Москва. Мы сегодня с вами поговорим о самых частых жалобах при обращении к педиатру, какие они и что с ними делать. Мы, собственно, будем обсуждать такие базовые вещи, которые могут вам помочь в любой момент. Вот. И как дать наиболее полную информацию врачу на дистанционной консультации, если нет возможности очного осмотра. И если у вас будут вопросы, я на них с удовольствием отвечу. Топ-5 самых частых причин для беспокойства родителей. Вы бесконечно часто можете переживать из-за соплей, потому что, не знаю почему, но вот вы как-то каждый раз становится не по себе и как-то беспокойно, что вы можете что-то пропустить. И поэтому регулярно при любых обстоятельствах насморк все равно выводит родителей из равновесия. То же самое происходит и с кашлем, и с повышением температуры, с какой-то сыпью, и с нарушением стула. И вот с этими причинами мы с вами сегодня будем разбираться. Чтобы вы смогли в условиях, возможно, не такого быстрого и доступного получения медицинской помощи, могли даже себя как-то поддержать и ответить себе на подавляющее количество вопросов. Начнем с насморка. Что такое насморк? Это острый ринофарингит, воспаление слизистой носа и слизистой глотки. У нас все клеточки нашего организма на воспаление реагируют одинаково. Они краснеют, они увеличиваются в объеме, отекают, и они выделяют слизь. Собственно, все это происходит у нас в носу и в задней стенке глотки. Получается, вирус внедряется в стеночку носа, стеночка у нас краснеет. Если мы с вами провели риноскопию, мы увидели, что слизистая гиперемирована, покраснела. Они отекают, и мы в первые сутки, первое время начала заболевания чувствуем, что у нас заложен нос, и мы дышим, затрудненно, нам тяжело дышать из-за отека. Потом появляется скудная отделяемость носа, и через пару дней этого отделяемого становится больше. И, собственно, мы начинаем даже вот в этот момент подкашлять, когда слизи становится слишком много, потому что слизь стекает по задней стенке, вот на картинке направо видно, как она затекает, и, собственно, раздражает кашлевые рецепторы задней стенки глотки, и мы начинаем кашлять. Какие у нас причины ринита есть? Есть инфекционные причины, неинфекционные, это аллергические, неаллергические риниты, другие физические факторы. Инфекционные причины – это те же самые ОРВИ, про которые мы с вами начали говорить, самые частые, например, ситуации. Про неинфекционные причины я останавливаться не буду, потому что они требуют консультации узкого специалиста, чтобы уточнить диагноз. И вот хотела бы акцент сделать на физических факторах, как влажность воздуха, температура воздуха. Зачастую, когда дома сухо и тепло, слизистые пересыхают, и из-за этого затрудняется носовое дыхание. Мы прямо дышим шумно, то есть у нас такое ощущение, что нос постоянно отечный. Вроде как воспаления нет, но это связано именно с температурным режимом и влажностью. Если вы замечали, как вы выходили, например, на мороз из теплого подъезда, и у вас сразу начинает течь из носа слизь. Это все происходит потому, что ваши слизистые в этот момент впадают в какой-то экстаз, им очень здорово и хорошо. Им очень нравится прохладный воздух, поэтому, собственно, у нас выделяется секрет. Поэтому дома должна быть влажность воздуха в районе 40-80%, а температура воздуха 18-22 градуса. Это оптимально для работы наших слизистых. Поэтому, и какие мы можем действия предпринять, чтобы помочь себе справиться с теми или иными причинами насморка. Облегчить симптомы: туалет нос с солевыми растворами, при выраженном отеке допустимы сосудосуживающие средства коротким курсом. Сосудосуживающие эффективны тогда, когда у нас есть отек. И я бы рекомендовала их использовать тогда, когда они мешают нам спать, когда мешают ребеночку кушать. То есть, когда это ухудшает состояние наше, и чтобы себе облегчить его, мы можем их использовать. У деток важно не передозировать. Мы очень строго следим за дозировочкой и за длительностью курса. Облегчаем мы симптомы тем, что мы санируем нос, промываем
носик мы солевым раствором. Это может быть физиологический раствор, это может быть солевые растворы. Деткам маленьким можно использовать аспираторы назальные, то есть сопли-отсосы, иными словами. Или самый, конечно, идеальный вариант – промывать нос лейкой или там шприцом, кому как удобнее. И, соответственно, там любые капли вот в такой ситуации, когда у нас речь идет о респираторной инфекции, капли, например, антибактериальные, капли какие-нибудь с антисептиками, назальные глюкортикостероиды доказанной эффективности в данном случае не имеют. При неинфекционных причинах, да, мы облегчаем симптомы посредством симптоматической терапии, и все зависит от типа ринита. То есть если это аллергический ринит, да, мы вот как раз-таки будем использовать назальные глюкортикостероиды, антигистаминные препараты и прочее. Ну, соответственно, физические факторы, мы на них можем повлиять, увлажнить и проветрить помещение. Какие поводы обратиться к врачу? Какие у нас такие а-ля красные флаги при насморке? Если насморк длится дольше 2 недель, это повод не переживать, это повод просто обратиться к врачу и задать вопрос. Дольше 2 недель ребенок сопит, храпит, дышит с открытым ртом. Выглядит это примерно так. Или ребеночек постоянно дышит, у него открыт ротик, то есть там. И это, конечно, показания к тому, чтобы обратиться, потому что это могут быть признаки увеличения аденоидной ткани, в связи с чем нарушается носовое дыхание. Боль в проекции пазух носа, гнойно отделяемая из носа цвета сгущенного молока, это тоже к гною относится. Насморк или ухудшение слуха, ребенок начал постоянно переспрашивать. Это может быть эксудативный отит, когда за барабанной перепонкой в полости среднего уха накапливается серозный эксудат, то есть слизь, жидкость, и, собственно, это затрудняет слух. Поэтому это, конечно, повод к тому, чтобы обратиться к врачу и провести отоскопию. Кашель – это один из самых, наверное, триггерных ситуаций для родителей, потому что кашель всегда нас беспокоит. И очень сильно хочется понять, что происходит и как его остановить. И мы готовы потратить неимоверное количество сил, чтобы поскорее бы этот кашель закончился. А на самом деле кашель – это замечательно, потому что кашель – это рефлекторный акт, направленный на выведение из дыхательных путей слизи и других раздражителей. Это наша защитная функция – вывести то, что не нужно из организма. Это то, что нам крайне необходимо. Если человек кашляет, все нормально. Нам не нужно с вами думать о том, что кашель принесет какую-то проблему. Сам по себе кашель – это симптом, который нам сигнализирует о том, что где-то воспалены и раздражены кашлевые рецепторы. А кашлевых рецепторов в организме человека очень много. Они есть и в наружном слуховом проходе, и когда у нас серная пробка, или когда мы чистим уши, мы можем начать кашлять. Это тоже нормально. Это же не требует какой-то терапии специальной. Когда у нас, например, даже при инфаркте миокарда может быть кашель, при гастроэзофагальной рефлюксной болезни может быть кашель. И это не повод назначать какие-то препараты. Поэтому наша задача лишь разобраться, в чем причина. И сам по себе кашель, он пройдет тогда, когда пройдет причина, которая его вызвала. И если мы говорим про вирусную какую-то инфекцию, то когда вирус пройдет, и кашель пройдет, да, и с этим ничего делать не нужно. Небольшой спойлер для деток раннего возраста. Вообще, в принципе, если честно, детей, мы никакие сиропы от кашля не используем. В связи с тем, что у детей раннего возраста вообще нету достаточно, мышцы брюшного пресса развиты недостаточно, да, детки раннего возраста до 5 лет, они не могут кашлять, как кашляют взрослые. Вспомните себя, когда вы заболеваете там гриппом или каким-то таким, какой-то такой болезнью, когда у вас прям такой надсадный кашель, у вас аж пресс болит, потому что вы так как кашлянете, так кашлянете. Ребенок так не может. И если мы им даем еще и сверху муколитики какие-то, отхаркивающие средства, они будут разжижать слизь, создавать ее в большом объеме, и ребенок просто не сможет вывести. И мы приведем к гиперпродукции слизи. Она будет накапливаться в нижних отделах нашего дыхательного тракта и, собственно, осложнять течение болезни. А если мы с вами помним, что подавляющее количество обращений к педиатру – это ОРВИ, просто ринофарингит и кашель за счет постназального затекания слизи,
то там никакие средства от кашля совсем будут неуместны. Поэтому мы всегда говорим о том, что самым безопасным способом лечения кашля у детей является дыхательная гимнастика, дренажный массаж, если там есть мокрота в легких. Да? Все-таки доктор должен что-то слышать, какую-то мокроту или какие-то хрипы, да, чтобы вообще должно быть что-то, что надо откашливать. Да? Поэтому если доктор ничего не слышит, но назначает вам муколитические или отхаркивающие препараты, но это как минимум нецелесообразно, потому что даже точки приложения никакой нет. Вот. А как максимум это большие риски к тому, что может привести к каким-то таким нежелательным эффектам и осложнениям. Вот. Поэтому мы не используем муколитики. Еще хотела сказать, что если у нас у ребенка мокрота не выводится в должном объеме, мы ее накапливаем, да, вот мы дали там большое количество муколитика, она разжижила слизь, и она вся вот остается в нижних отделах бронхов, она может, в нижних отделах легких, она может просвет бронха сузить, и у ребенка будет, например, признаки обструктивного бронхита, да, это не очень хорошо. И когда у нас, например, в мокроту попадает там бактерия, там очень ей вкусно и хорошо, потому что тепленько, влажненько, она может дать рост и, собственно, вызвать осложнение, там, пневмонию, допустим. Поэтому есть наиболее безопасный способ справляться с кашлем у ребенка. Если мы с вами помним, что кашель – это хорошо, это наша защитная функция, да, то нам как минимум не надо ему мешать и вредить, да, и как максимум не надо усугублять ситуацию. Поэтому я бы вас призвала к тому, чтобы лишний препарат от кашля не использовать. Кашель пройдет тогда, когда пройдет вирусная инфекция или причина, которая вызвала кашель. Ну, собственно, вот я об этом и начала говорить. Значит, кашель у нас бывает инфекционной природы и неинфекционной природы. Это я для удобства, да, потому что чаще всего мы сталкиваемся с кашлем инфекционной природы, и я об этом как бы прицельно говорю. Фарингит, да, например, это что у нас? Воспаление задней стенки глотки. Вирус внедряется в заднюю стенку глотки и вызывает воспаление задней стенки глотки. А там живут кашлевые рецепторы, и мы чувствуем першение. Вот взрослые будут ходить и делать так... сглатывать слюну, там, рассасывать леденцы, что-то делать с этим. Нам не очень нравится, когда у нас першит горло. А вот детки так не могут. Детки начинают подкашливать. Они будут... И мы слышим вот эти сухие подкашливания в первые дни. Потом, когда появляется слизь, обильное количество, о чем я уже говорила, да, про насморк, у нас появляется постназальное затекание слизи. И она раздражать начинает кашлевые рецепторы, и мы слышим уже влажный кашель. Это абсолютно нормально. В этот момент в легких, естественно, доктор ничего не услышит, и иногда мы можем увидеть на задней стенке глотки густую слизь. Такой кашель чаще всего усиливается в горизонтальном положении, да, когда мы спим, потому что слизь застаивается на задней стенке глотки, особенно если у нас нос заложен, мы дышим ртом, слизь загустевает, она вот там остается, раздражает очень сильно, и мы можем аж сильно закашливаться. Если мы меняем положение тела, например, там лежали, встали, и у нас слизь стекла, и мы начали откашливаться. Допустим, часто мы слышим, что ребенок утром встал, откашлялся, потом вроде нормально, потом в течение дня там что-то подкашлял и так далее. Вот. Трахеид. Трахея вообще сама по себе самая крупная по калибру трубка, да, в нашем дыхательном тракте. И мы слышим такой гулкий звон. Если бы вы подули в трубу, то вы бы услышали такой у-у-у. То же самое и когда воздух проходит при кашле через трахею, и когда она воспалена, мы слышим такой вот грубый кашель, он прям такой и с этим особо тоже ничего делать не надо. Хорошая новость в том, что это все равно пройдет, и никаким образом, к сожалению, мы не можем на это повлиять. Вот, поэтому никакие здесь ингаляции, там еще что-то тоже неуместно, потому что они, к сожалению, не помогут. Ложный круп, обструктивный ларингит называется. Это сужение просвета гортани за счет отека подскладочного пространства. То есть гортань, она сужается, и ребенку тяжело вдохнуть. Мы в этот момент слышим такое шумное дыхание. Так. И у ребеночка будет лающий кашель, такой грубый лающий кашель, как прям лай собаки.
Часто ложный круп – это история, которая застает врасплох нас в самое неподходящее время, это в районе там, 4 утра, вдруг у ребенка повышается резко температура тела до 40, и вдруг он начинает задыхаться. Это жизнеугрожающее состояние, и нужно обязательно вызвать скорую помощь. Ну и, соответственно, если у вас дома есть небулайзер, то в таком состоянии можно ребенку помочь. Например, дать подышать пульмикортом. Разовая доза 1000 микрограммов. Если стало лучше, но там вроде что-то еще осталось, можно через 30 минут сделать еще 1000 микрограммов. Мы посмотрим чуть-чуть позже, как это выглядит, чтобы вы имели в виду. Если у вас дома нет небулайзера, но вы видите, что ребенок задыхается, вы вызвали скорую уже, то там, открывайте окна в ванной, включайте горячую воду, чтобы был пар, и тащите ребенка, чтобы он дышал влажным воздухом. И, соответственно, ну или если у вас дома есть, например, ампула преднизолона или дексаметазона, то в целом можно дать через рот эту ампулку, ну, там, если вы не умеете делать уколы, то вы просто, например, разводите с водичкой, даете так. Ну, хотя бы можно помочь таким образом, если, например, сильный будет приступ. Бронхит – это уже воспаление бронхов, да, то есть в том числе я написала обструктивный, потому что у нас есть простой бронхит, когда просто есть воспаление бронхов, и там могут быть хрипы, и с этими хрипами тоже ничего делать не надо. Бронхит пройдет точно так же, как и насморк, если лечить, там, как говорится, вирусная инфекция, если лечим, пройдет за 7 дней, если не лечим, за неделю. Вот, то бронхит тоже самопроходящая история, потому что в подавляющем большинстве случаев он вирусной этиологии. Если у нас бактериальные бронхиты, то они, конечно, требуют антибактериальной терапии, но это уже доктор будет разбираться. Но в большинстве своем это вирусная история. Так вот, если у нас есть там влажные хрипы, они двусторонние, все там в порядке, доктор слышит и там, ребеночек покашлял, да, на приеме, например, у врача, и хрипов стало меньше, то мы, наоборот, стимулируем кашель посредством дыхательной гимнастики, делаем глубокий вдох-выдох, дуем на шарики, сдуваем ватку. Любая дыхательная деятельность, дыхательные движения на выдох и на глубокий вдох будут стимулировать кашлевые рецепторы, ребенок будет закашливаться. Мы иногда на приеме у ребеночка с бронхитом, когда я прошу его глубоко подышать, сделать глубокий вдох-выдох, он начинает закашливаться, потому что мы раздражаем кашлевые рецепторы, ребенок начинает выводить слизь. И зачастую, например, родителям я привожу такой супер косвенный симптом, да, когда они вот их беспокоит кашель, и я прошу ребенка прям глубоко-глубоко подышать, мы долго дышим, ребенок так хорошо раздыхивается, у него даже аж голова начинает кружиться, и он при этом не кашляет. Я говорю, вот видите, если бы у него был бронхит, например, то он уже бы сильно начал закашливаться. Это, опять же, косвенный признак, да, но, тем не менее, один из помощников вам, чтобы тоже понять. Плюс есть обструктивный бронхит. Это тогда, когда бронх сужается за счет отека, за счет скопившейся слизи, за счет спазма. И в этот момент, конечно, нужна ингаляционная терапия. То есть вот у нас есть, по сути, две ситуации, когда мы используем ингаляции. Это ложный круп, да, обструктивный ларингит, когда он затруднен вдох, и при обструктивном бронхите, когда у нас затруднен выдох, когда ребенку тяжело выдохнуть, он будет дышать так. И это как раз-таки связано с тем, что, собственно, воздуху никак не выйти через суженный бронх, да, и мы будем слышать у ребенка сухие, гудящие хрипы. Вы даже иногда со стороны можете слышать дистантные хрипы, так называемые, то есть как будто бы ребенок хрипит как-то странно со стороны. И если вы ухом приложитесь к спинке, вы можете услышать как раз, как у ребенка хрипит и как он свистит и так далее. То есть обструктивный бронхит зачастую слышно. Или когда сильная обструкция, мы можем ничего не слышать легких, даже когда мы слушаем аскультативно, но при этом у ребенка будут дистантные какие-то хрипы, и мы будем прямо так шуметь, потому что иногда, когда бронх сильно сужен, наоборот, будет такое очень приглушенное дыхание. Ну, в общем, если вы видите, что дыхание какое-то странное, оно частое, вы слышите какие-то хрипы, то это обязательное показание к тому, чтобы обратиться к врачу. Ну, и если обструктивный бронхит, допустим, у ребенка, вы знаете, там, допустим, вы уже сталкивались с этой ситуацией, у него вдруг повторяется эта история, вы слышите свисты, а помощи, к сожалению, например, получить не можете, то в этой ситуации эффективна ингаляция с бередуалом, вот, ну, с бронхолитиками.
Пневмония. Как мы тоже можем с вами заподозрить пневмонию даже чисто внешне? Мы можем увидеть, когда у ребенка начинается одышка, то есть ребенок начинает часто дышать. Ну, вы видите тоже какое-то затруднение дыхания. Или ребенок жалуется на боль в грудной клетке. Либо, например, у вас вы вроде как бы болели там ОРВИ, там 5 дней, что-то шатковалка, температура была, она хорошо снижалась, все в порядке. Ребенок вроде кашлял как бы так периодически, а потом вдруг, ну, вроде становится лучше, и вдруг бац, опять повысилась температура, опять ребенок начал сильнее кашлять, или появились какие-то хрипы, или вот, ну, что-то изменилось, да, вы всегда доверяете своей интуиции, на самом деле. Вот чрезмерное беспокойство, вы видите, что ваш ребенок как-то не так болеет, это как минимум тоже красный флаг к тому, чтобы обратиться к врачу или обратить на это внимание. Вот, и мы сейчас с вами посмотрим, как это выглядит. Это вот стеноз гортани, обструктивный ларингит. Это вот у нас стеноз гортани, когда затруднен вдох, вы видели, да, втяжение еремной ямки, вы видели втяжение межреберных промежутков. Так вот выглядит ребеночек, у которого стеноз. Так выглядит ребенок с обструкцией. Notice that wheeze is always heard as the child breathes out, but that the actual character of the wheeze sound can vary from child to child.
видите, да, как при обструктивном бронхите ребенок тяжело ему выдохнуть, то есть он прям помогает мускулатуре брюшного пресса, он прям помогает выдохнуть, прям с усилием это делает. И вот последняя девочка, да, у нее прямо слышали вот эти дистантные хрипы, вот эти... Вот какая-то такая вот история глухая. Это вот как раз-таки про дистантные хрипы. И здесь также мы вот будем слышать вот какие-то... Дыхание будет учащенным. И иногда, например, вы просто даже смотрите на ребенка, и вы видите, как вот выдох удлинен. Это вот признаки обструкции. Так выглядит у маленького ребеночка одышка при пневмонии. То есть ребенок часто дышит. Вот если вы видите, что часто дышит ребеночек, то это, конечно же, показание обязательное к срочному осмотру. То есть ребенок тяжело дышит. Лихорадка. Это тоже история, которая беспокоит всех и вся, когда повышается температура, и все-таки плохо или хорошо, да? Лихорадка, она нам вредит или все-таки помогает? Повышение температуры – это защитная реакция нашего организма, чтобы у нас было время, в общем, разобраться, что случилось. По факту, когда проникает патоген в наш организм, выделяется, я совсем вам сейчас грубо буду говорить, прям на таком без лишних каких-то умных слов, когда проникает патоген, наши клетки, когда начинают бороться или когда в них проникает вирус, когда они разрушаются, они начинают посылать сигнальные ракеты в воздух, типа «спасите, помогите». У наших клеток иммунных нету ни глаз, ни ушей, они понятия не имеют, куда идти, что делать, да, куда добраться. Поэтому они должны каким-то образом просигнализировать об этом. И они будут посылать сигнальные ракеты. Воздух, цитокины – это медиаторы воспаления, которые, собственно, отвечают за призыв других клеток прийти и разобраться, помочь уничтожить какого-то вируса или бактерию какую-то, или другого какого-то патогена. И, собственно, посылает сигнальные ракеты, вот, например, интерлейкин 1, интерлейкин 6, это, собственно, интерлейкины, которые отвечают за формирование температуры. И мы как бы заболеваем, да, и это нужно в том числе для того, чтобы наш организм, как бы, грубо говоря, он же еще пока не понял, как бы, куда бежать, ему нужно же время сориентироваться, и он как бы застолбил, что как бы весь организм там что-нибудь будем уничтожать, да, допустим, и температура это тоже как фактор, который помогает нам справиться с инфекцией. Потом, когда наш организм понимает, что все в целом нормально, и мы совсем справляемся, нам ничего такого больше там особо не надо, то медиаторы воспаления начинают, выработка их снижаться, да, происходит такая супрессия, да, что нам больше не надо, и температура начинает снижаться, и мы идем в поправку. Вот, так вот, по большому счету, чем вредна температура, да, то есть если у нас высокая температура, там 42 градуса, да, очень высокая, то вот в этот момент происходит денатурация белка, и такая температура нам опасна. Мы, естественно, ее допускать не будем. Но снижать температуру мы будем такую, которая ухудшает состояние человека, неважно, вас или вашего ребенка. То есть если вам плохо от температуры, даже если это температура 37,5, не надо себя мучить, дайте себе жаропонижающее и успокойтесь. Если, нам как бы в диагностическом плане интересно, допустим, повышается фебрильная температура там, да, у ребенка там, выше 38,5 там, и так далее, или она все-таки держится в субфебрильных значениях. Но здесь очень важно обращать внимание на что. Я вот хочу акцентировать, потому что когда вы будете описывать это врачу, это важно. Температура как хорошо снижается. Вот вы дали адекватную дозу жаропонижающего, да, как хорошо будет снижаться температура, в течение какого времени. То есть, или, например, вы дали жаропонижающее, а температура как была высокая, так и осталась. Условно, была 39, стала 38,9. Это значит, что она не снизилась. Если была 39, стала 38, это снизилось. Все нормально. Если, допустим, как ребенок переносит эту температуру. Допустим, у нас есть дети, которые при температуре 39,5 будут бегать как электровеники и вообще ее не замечать.
А есть детки, которые температура 38, но он лежит как тряпочка. Вы дали жаропонижающий, и ничего не изменилось. Вот это красный флаг. Если вы увидели, что ребенок не реагирует на снижение температуры, то есть он как был, ну, там, вялый, слабый, адинамичный, так и остается, это показание обязательно к тому, чтобы обратиться к врачу. Есть на UpToDate такая формулировка, я ее просто обожаю, токсический внешний вид ребенка. Вот вы видите, что ребенок просто какой-то, ну, супер какой-то вялый или вот какой-то вот не такой. Там. Вы видите, что вот как-то тяжело он переносит инфекцию. Обычно он ОРВИ болеет, и вы видите, что он как бы нормально себя чувствует, да, условно, температура снизилась, и он прекрасен. А играет, кушает, все хорошо. Температурка начала подниматься, становится вяленький, слабенький, дальше жаропонижающий, потом опять все хорошо. Вот это больше характерно для вирусных инфекций. А когда бактериальные инфекции, у нас обычно тяжелее детки переносят. И вот получается такая вот интоксикация более выраженная. И вот это тоже показание к тому, чтобы обратиться к врачу, обратить на это внимание. То есть мы следим, во-первых, за интервалами между повышением температуры, мы следим за тем, как снижается температура, мы следим, как ребенок переносит эту температуру, и мы на это обязательно обращаем внимание. Адекватный доз жаропонижающих. В педиатрии у нас есть только 2 жаропонижающих, которые мы можем использовать. Это ибупрофен и парацетамол. Ибупрофен мы рассчитываем из дозировки 5-10 мг на килограмм массы тела, берите 10. Парацетамол мы рассчитываем из дозировки 10-15 мг на килограмм массы тела, ну, это разовая доза. Берем 15, да, и, собственно, это только 2 жаропонижающих средства, которые мы используем, все остальные мы не даем, потому что они могут навредить. И вот тоже такая интересная история. Хотела с вами поговорить немножко про сыпи. По большей части я вам хотела их просто показать, чтобы вы имели насмотренность, да, и какие-то вещи, например, уже увидели, и если они будут, вы с ними столкнетесь, то вы сможете вспомнить и там подумать, вроде как похоже, и вы сможете задать правильные вопросы или запрос в интернете там сделать и почитать. Значит, мы начнем по нарастающей, от деток новорожденных к более старшему возрасту, самые распространенные сыпи. Вот это токсическая эритема новорожденных. Это обычно бывает в роддоме, благоприятное транзиторное состояние, которое проходит самостоятельно, с этим ничего делать не надо. Транзиторный неонатальный пустулярный меланоз. Это то, что выглядит супер жутко, и родители очень сильно пугают, но история такая, которая тоже проходит самостоятельно. И ничего с этим делать не нужно. Ну, я бы рекомендовала просто обратиться к врачу, да, ну, вот знаете, что это так выглядит. От всяких гнойных поражений отличает лишь то, что здесь нету гиперемированного фона кожи. То есть кожа, видите, где эти элементы, она не красная, то есть воспаления нету. Она просто вот этот элемент, да, пустула, это находится на неизмененном фоне кожи. Это важно. Акне новорожденных – это, собственно, тоже транзиторное состояние, как и меланоз, который проходит самостоятельно. Ничего с этим делать не нужно. Акне лишь в супер таких редких случаях, когда оно очень сильно выражено и хочется прям что-то очень сильно сделать, то можно рассмотреть терапию там, противогрибковыми средствами, но чаще всего это абсолютно не нужно. Это тоже проходит самостоятельно. Сибарейный дерматит, да, у деток выглядит таким образом. Стартует обычно в возрасте до 3 месяцев, да, и вот выглядит примерно так. Нужно подобрать уходовую терапию там, и иногда прибегнуть к там, либо глюкортикостероидам, либо противогрибковым препаратам, если в этом будет необходимость. Но чаще всего нет. Уходовой косметики достаточно для того, чтобы справиться с сибарейным дерматитом. Атопический дерматит, он стартует чаще всего, но опять же, медицина вторая точно наука после богословия, да, и я говорю в среднем, когда это все бывает, но иногда бывает там плюс-минус в разные возраста, поэтому на это тоже сильно ориентироваться не стоит, просто как бы хочу, чтобы примерно представили, как это выглядит. Так вот, чаще всего стартует там после 3 месяцев, выглядит так, необходим уход за кожей обязательно эмолентами, потому что чаще всего это связано с дефектом кожи, да, либо нефункциональностью белка филогрина, либо дефицитом, и мы должны кожу просто напитать, да, и обеспечить барьерные свойства.
чтобы в кожу не попадали какие-то патогены, не вызывали воспаления. Никакие диеты маме тут не нужны. Ничего из этого не работает. Ребенка не надо там ни на что пересаживать. Мы сначала начинаем ухаживать и лечить кожу. Когда у нас воспаление, то там можно рассмотреть, и нужно рассматривать топические глюкортикостероиды, вот, и там, если есть необходимость использовать ингибиторы кальциневрина, но это уже делает доктор, да, поэтому сами не рекомендую вам назначать никакой терапии, все-таки надо обратиться к врачу в данной ситуации. Ну, просто знаете, что вот это похоже на атопический дерматит, если вы такое увидели. Пеленочный дерматит – это в области подгузника, тоже надо обратиться к врачу и назначить местную терапию. Чаще всего вызывается грибковой этиологией, да, поэтому чаще всего используются противогрибковые средства. Но иногда есть сочетанная и бактериальная флора, поэтому приходится использовать и противобактериальные препараты. И теперь из таких сыпных инфекций, да, болезнь номер 1. У нас есть 6 инфекционных болезней, которые сопровождаются сыпью, таких популярных у детей, да, это, собственно, мы пройдем по нумерации. Болезнь номер 1 – это корь, она выглядит примерно так, вот слева это пятна филатового коплика, характерен конъюнктивит и этапность высыпаний, то есть с головы до ног. Скарлатина выглядит таким образом. Значит, малиновый язык, который сначала обложен налетом, потом налет слезает и остается вот такой сосочковый язык. И сыпь такая мелкопятнистая. Забыла сказать, от кори у нас лечение, к сожалению, не существует, поэтому активно рекомендую прививать детей, естественно, особенно в нынешней ситуации, когда у нас есть вспышки кори, да, и в условиях особенно миграции населения, это всегда вспышки вакциноуправляемых инфекций, и это крайне необходимо, поэтому обязательно прививайтесь. Скарлатина лечится антибактериально, краснуха. Краснуха выглядит таким образом, характерно тоже увеличение затылочных лимфатических узлов, фарингит и вот, собственно, сыпь. От краснухи тоже у нас лечения не существует. Мы также рекомендуем вакцинироваться. 4-ю болезнь часто пропускали. Раньше это псевдокраснуху туда ставили, потом убрали. Это из нозологии вообще как-то 4-ю болезнь ее пропустили. Но по факту сейчас туда относится инфекционный мононуклеоз. Инфекционный мононуклеоз не всегда сопровождается сыпью, вот, но она бывает, поэтому выглядеть может примерно так. Что характерно для инфекционного мононуклеоза? Длительная температура, она может быть там больше, там в среднем 10-14 дней, но может быть и несколько месяцев, увеличение лимфатических узлов, увеличение печени селезенки, может быть увеличение небных миндалин и аденоидной ткани. Обычно у деток раннего возраста, если бывает инфекционный мононуклеоз, то это бывает выглядит так. У ребенка сильно заложен нос, при этом нету никакой слизи из носа, длительная температура держится уже дольше 5 дней и дальше, увеличены лимфатические узлы, ребенок дышит с открытым ртом за счет того, что увеличиваются аденоиды и небные миндалины. Потому что вирус Эпштейн-Бар, он тропен к лимфоидной ткани. И потом в последующем может увеличиваться уже и тоже лимфоидные органы, другие, печень и селезенка. Может быть также еще и желтуха, и вот сыпь. Поэтому обязательно... И еще может быть при происхождении вторичной бактериальной инфекции на миндалинах налет, да, танзелит. И это может потребовать антибактериальной терапии, но при инфекционном мононуклеозе не разрешен амоксициллин, потому что он может вызвать амоксициллин-ассоциированную сыпь. Вот. Поэтому мы выбираем другие антибиотики. Но опять же, это не ваша задача, а задача вашего врача. Но вы также с критикой можете отнестись к назначениям, если, допустим, у вас клиника похожа на то, что есть, и вам назначили амоксициллин, например, то вы можете задать вопрос. Потому что чисто ангина, то есть танзелит, во-первых, он для детей раннего возраста не характерен, а во-вторых, чисто ангина, она никогда не протекает с соплями или насморком, да, или с какой-то заложенностью носа. Это не типично для ангины. Поэтому всегда задумайтесь о другой какой-то причине, если такое встретите. Болезнь номер 5. Парвовирусная инфекция. Выглядит очень красиво. Это кружевная сыпь, такая
И симптом отшлепанных щек характерен, то есть у ребенка прям ярко-ярко отшлепанные щеки, и потом появляется кружевная сыпь, в основном на бедрах, на руках, и, соответственно, выглядит здорово, когда уже высыпало, ребенок не опасен, тоже никакого лечения нет от инфекции. Не опасен, в смысле не заразен. Шестая болезнь – это детская розеола. Обычно ее также называют трехдневной лихорадкой или внезапной экзантемой. Ребенок лихорадит 3 дня без всего. Это особенно характерно для детей раннего возраста, там, до 2 лет. Ребенок 3 дня температуры, нет вообще никаких симптомов, ни насморка, ни кашля, там, в моче нет никаких изменений, да. А у деток раннего возраста до года, если есть фебрильная температура, особенно до года, если есть фебрильная температура, но при этом нету никаких катаральных явлений, то есть ни насморка, ни кашля, это показание к тому, чтобы посмотреть общий анализ мочи, потому что может быть инфекция мочевыводящих путей. Вот. Ну и обязательно еще посмотреть ухо, потому что это также может быть отит. Вот. Когда у нас есть температура без всего, это, конечно же, показание к обращению к педиатру. Так вот, и у нас получается температура 3 дня, потом температура проходит, и через сутки появляется сыпь. Это детская розеола, лечить не нужно, все пройдет само. Ветрянка. Ну, многие из вас знакомы с ветрянкой, все они знают. Характерно как раз-таки, вот хотела обратить внимание, что это такие визикулы, да, появляется сначала пятнышко, потом папулка, такая вот, как узелочек такой, потом появляется пузырек с таким содержимым, да, потом пузырек скрывается, формируется корочка. Ну, часто характерен эпидемиологический анамнез, то есть контакт по ветрянке с кем-то был. И обязательно, ну, вот такая тоже визитная карточка отчасти. Если есть на голове высыпание, то это вот прям характерно для ветрянки. Если, например, на голове нет, и такие элементы локализованы, например, на ладонях, на ступнях, это мы попозже поговорим, это характерно для другой инфекции. Поэтому элементы похожие могут спутать. Поэтому здесь вот хотела акцентировать на этом внимание. И ветрянку я бы тоже рекомендовала вам делать прививки детям и взрослым, кто не привит, потому что ветрянка лидер по количеству бактериальных осложнений после инфекции, да, поэтому это очень важно. И ветрянка не такая доброкачественная болезнь. Ветрянка вызывает массу осложнений, там, и фасцииты, и энцефалиты, и прочее, прочее. Поэтому это нелегкая болезнь, не ветряночные вечеринки – это очень опасное мероприятие, как минимум. Поэтому прививайте своих детей и себя, если вы не болели. А вот как раз энтеровирусная инфекция, то, о чем я говорила, то есть как раз-таки тоже такие похожие элементы, как ветрянки, но вот это именно болезнь рука-нога-рот. То есть здесь вокруг рта, вокруг ануса, ладонь, стоп, и в горле может быть такая энантема. Это характерно для энтеровирусной инфекции. Тоже самопроходящая история, не надо лечить. Менингококковая инфекция – страшная болезнь, и от менингококка рекомендую обязательно всем привиться, потому что может унести жизнь абсолютно здорового человека или инвалидизировать. Очень страшная инфекция. Если вы увидели у своего ребенка какую-то геморрагическую сыпь, то есть сыпь, которая не бледнеет при надавливании стаканом, это повод срочно обратиться к врачу. Ну, особенно если это сопровождается температурой, да, потому что если вдруг у нас появляются такие синячки, то это может быть признаками, может быть, есть вирус, инфекции, которые просто могут вызывать такую сыпь, иногда такое бывает, но это как минимум обязательно нужно показать врачу. А если вдруг вы увидели звездчатую сыпь у ребенка геморрагическую, при этом температура повысилась. Для менингококковой инфекции еще характерна такая двугорбая температурная кривая. То есть повышается температура, потом может быть какой-то насморк незначительный у ребенка, и появляется какая-то такая сыпь, какая-то как синячки, часто на ножках появляется иногда, чаще всего, а так вообще может появиться где угодно. Потом температура вроде как выдали жаропонижающий снизилась, потом температура снова повысилась, и она уже плохо снижается. То есть выдает жаропонижающая, температура ни туда, ни сюда. Вот это тоже характерно для менингококковой инфекции. И это страшная болезнь, поэтому здесь незамедлительно нужно обращаться в скорую медицинскую помощь. И здесь прогноз во многом зависит от введения антибиотика на догоспитальном этапе. То есть когда вам приехала скорая, здесь важно ввести антибактериальный препарат.
Розовый лишай выглядит вот так. У нас есть материнская бляшка, называется еще розовый лишай Жибера, материнская бляшка и, собственно, дальше такие элементы. Тоже самопроходящая история, делать с этим ничего не нужно, но вот просто знайте, что так может выглядеть. Особенно это бывает там после перенесенных каких-то вирусных инфекций и так далее. Контагиозный моллюск. Вот, выглядит тоже примерно так. Честно говоря, по лечению с ним больше возни, чем пользы. Вот, поэтому здесь решается вопрос индивидуально очень. То есть там, как лечить, это все-таки рекомендую обратиться к врачу и уже решать вопрос. Импетиго – это воспаление бактериальной кожи, выглядит так, могут быть золотистые корочки такие или вот какая-то такая сыпь, как бы такой гиперемированный фон кожи, и может быть действительно вот такая вот золотистость какая-то корочки или какое-то отделяемое, то есть это обязательно, конечно, показаться врачу, и это требует антибактериального лечения. Дисгидратическая экзема – это такая выраженная сухость ладоней и стоп, могут быть такие, как будто бы пузыречки в толще кожи, кожа, может быть, ладони, стопы могут очень зудеть, это связано с тем, что кожа теряет воду, ну, жидкость, и может, собственно, приводить к такому изменению. Это требует такой долгой терапии уходовой, увлажнения, эмолентами и так далее. Но это вот просто иметь в виду, что как-то называется, потому что многие не знают. Это характерно часто для людей с атопическим дерматитом, это по-другому можно назвать атопической экземой. Вот, ну вот выглядит таким образом. А это друг дисгидратической экземы, эксфолиативный кератолиз. Собственно, вся эта история обычно, дисгидратическая экзема переходит в кератолиз, потом начинает облизать пальцы рук и ног. Ну, вот выглядит таким образом, тоже требует ухода, такого прям муторного ухода, эмолентами и увлажнением. И убирать триггеры, потому что это очень важно, то есть не взаимодействовать там с... Не грязной не должно быть работа, влажной, то есть использовать перчатки и так далее. Лабиальный герпес, ну, выглядит так, то есть герпес вообще характерно такие пузыречки, ну, просто тоже знаете, как это выглядит. Ну, и так выглядит крапивница, то есть такие уртикарные элементы зудят очень, и это вот характерно для аллергической реакции. Ну и коротко про нарушение стула. Я немножко выбилась из тайминга, потому что у нас были все эти нарушения с связью. Прошу меня очень сильно простить других спикеров. Я быстренько сейчас закончу. У нас какие основные проблемы? Диарея и запор. Про запор будет говорить тоже мой следующий спикер, поэтому я не буду на этом останавливаться. Просто знайте, что нерегулярный стул, то есть не раз в день, это как минимум повод задать вопрос врачу, как бы это вообще нормально или нет. Но чаще всего это ненормально, если это не ребенок там первого года жизни, у него может быть там задержки стула, незначительно стул при этом мягкий, это вариант нормы. А если ребенок уже старшего возраста и не ходит регулярно в туалет, а ходит там плотно, боится горшка или ходит такими, как козьими какашками, такими плотными, ребристыми, или стул, который большого объема, или ребенок уже начинает там уже в таких там какать стоя, или появляется коломазание, то это как вот это прям огромные такие колокольные звоны к тому, чтобы обратить на это внимание, возможно, у ребенка запор. Но об этом поговорит другой спикер. Диарея. Все, что я хотела сказать про диарею, это то, что больше всего мы боимся обезвоживания, да, у ребенка. И самое важное, что вы должны делать до обращения к врачу, это выпаивать ребенка. Большинство диарей вирусной этиологии, они самопроходящие. Ну, диарея, по сути, это тоже защитная реакция, как и рвота нашего организма, вывести то, что не нужно. Поэтому наша основная задача не пытаться там всеми правдами и неправдами это как-то остановить, да, но это если мы там, мы на это особо никак не можем повлиять. У нас нет таких прям выраженных препаратов, которые бы польза превышала риски. А наша основная задача выпаять и не дать потерять много жидкости, да, поэтому мы выпаиваем и смотрим за динамикой. Так обращаемся к врачу. Вот. Ну и что бы я хотела в итоге сказать, это как можно провести заочную эффективную консультацию, да, чтобы если вдруг вы понимаете, что вы по какой-то причине
не можете обратиться за помощью или есть какие-то трудности с этим, ну, нужно принять какое-то решение, то всегда можно попросить заочное дистанционное мнение врача. И как сделать так, чтобы это было максимально эффективно? Во-первых, анамнез состояния должен быть в хронологической последовательности. Доктор будет быстрее и понятнее, ну, вообще как-то адекватно понять, что с вами происходило. Если это по дням, то есть там по дням написать, здесь там насморк, кашель так-то, тут так-то, так-то, здесь такие интервалы, тут такие интервалы. Если это там недели, то там на этой неделе вот так. То есть, чтобы была хронология, тогда это быстро и воспринимаемо. С чем вы связываете состояние, какие были триггеры, какие факторы могли запустить это состояние. Это тоже важно учитывать и на это обращать внимание. Допустим, атопический дерматит обострился. Что было? Ребенок там побегал на футбольном поле, вспотел, и после этого прям зачесался, и там просто какой-то ужас начался. Либо там, допустим, вы проконтактировали там в детском саду, все дети ходили и потом уходили на больничный там с какой-то сыпью непонятной, да, там и вы спросили. То есть вот такие вещи надо засекать и их обязательно фиксировать. Дневники. Если у ребенка болит голова, если у вас запор, если там какие-то, ну там необходим пищевой дневник, ведите дневнички. Это очень информативно для доктора, особенно там дневник головной боли, дневник дефекации, дневник мочеиспусканий. Это если мы говорим там про какие-то ситуации, когда, например, родитель жалуется на редкое мочеиспускание у ребенка. Фотографии и видео. Регулярно говорю о том, что у нас у всех есть телефоны. Снимайте на видео, как ребенок кашляет. Фотографируйте сыпь, снимайте на видео. Если вы фотографируете сыпь, умоляю вас, сначала поставьте фокус камеры на сыпь, потому что иногда присылают такие вещи, когда фотографируешь сыпь, а фокус внимания на собаке. Вот, то есть нам с вами это очень важно. Это тоже отчасти информативно. И важно помнить, что мы не можем поставить диагноз дистанционно, но мы можем вас направить и дать как бы правильное направление, куда двигаться, где искать и как-то вас сориентировать в этом все. Видео, особенно кашля, я прям всегда говорю, пришлите, как ребенок кашляет. Дайте послушать. Поэтому это действительно важно. Ну, если есть какие-то результаты обследования, их тоже надо предоставить или как-то скомпоновать, чтобы это было читаемо и воспринимаемо. Вот. На этом все. Вот, и я хотела еще сделать акцент на том, что вы можете очень многие вещи посмотреть самостоятельно. Вы можете даже, вот я говорю, послушать грудную клетку, вы можете посмотреть рот, горло, да, вы можете там оценить кожные покровы, вы ребенка прям обсматриваете. И по факту все, что родители, ну, так вот не могут делать, там, это провести аускультацию, там, послушать стетоскопом и посмотреть ухо, но даже это сейчас возможно. Есть и стетоскопы, которые там записывают то, что слышно. Но это уже фантастика пока для нас. Но как минимум, субъективно вы можете даже ухом приложиться и послушать. А вот в ушко залезть мы уже можем благодаря видеоотоскопу. Я всем рекомендую заказать на Алиэкспрессе эти видеоотоскопы. Это сильно облегчает жизнь и вам, и врачу. Мы можем зафиксировать то, что было, посмотреть динамики. Это сильно сократит посещение врача, там, количество посещений и так далее. Переходите по QR-коду. Там замечательный педиатр Сергей Бутрий записал такой дайджест о том, как проводить отоскопию этим видеоотоскопом, поэтому я вам прям рекомендую посмотреть и приобрести. Вот. Если есть какие-то вопросы, напишите в чат, я их... Есть, да?